сегодня мы будем копить на вот этот вот мотоцикл. Крутой, да? Ну что ж, погнали. Надеюсь, я тот баг, который я в прошлом видео не подловлю. Очень надеюсь. Ребят, вот в прошлом видео вы, наверное, не понимали, зачем я вот так вот поднимался на 20 километрах. Я имел в виду, типа, как я начинаю ехать и начинаю ехать носом вверх. Смотрите. Блин. Не получилось. Вот смотрите. Теперь поняли, зачем я так делаю? Вот я не люблю особенно вот мосты, то есть вот туннели. Потому что я в них чуть-чуть понимаю, куда мне ехать. То есть как обгонять. А вот когда я выезжаю из туннеля, мне на свету как-то лучше понимать, где мне проезжать, где я могу проехать, а где я не могу. Блин. Подождите, ребят. Короче, ребят, мне пришлось перезайти, потому что у меня просто игра зависла тупо. Фух. Погнали дальше. Давайте в пустыне погоняем. В прошлом видео я ее открыл, можете посмотреть. Я, знаете, ребят, знаете, что я хочу сделать? Я как бы хочу между машинами проехать. Я так делаю иногда, и у меня иногда получилось, а иногда нет. Я сейчас хочу попробовать проехать между машинами. Сейчас между ними не проехал. Вот идеальные машинки. Но опять же. Сейчас. Короче, вы поняли, у меня получалось. Хочу погонять на высокой скорости. А что-то как-то пальцы не хотят разгоняться. Точнее, зажимать.
газ. Вот смотрите, сейчас я... Хотя это будет тупо слишком. Вот в туннеле мне как-то сложно ориентироваться, где мне можно проехать, где нельзя. Вот, ребят, может мне... Руль. Как-то не, ребят, что-то не. Так, геймпад. Ну я понял. Попробуем кнопками. Во. И, ребят, я привык к наклону. Кстати, ладно, ребят, покажу мою самую тупую причину. Сейчас, смотрите. Типа едет Бэха, да? Я такой, типа, сигналю, типа, и показываю, что я могу. Просто беру и проезжаю мимо нее это, на заднем колесе. Ну, это выглядит, конечно, тупо, потому что там никакого водителя нет. Но побаловаться можно. Кстати, вот в чем минус этой игры, то что тут стекла затонированные и графика вообще какая-то на машинах других вообще какая-то. Ну вот посмотрите, вот что это за графика. Стекла затонированы и даже видно, что вот видите, вот на грузовичке слева, видите окно правое у него, это иллюзия. То есть это на самом деле нарисовано. Так что, ребят, я к графике вообще не притрагиваюсь, потому что я от нее... Короче, тут графика вообще непонятно, что за графика. Посмотрите на вот эту машину. Это же просто нарисовано. Я в шоке.
Вот если бы они были как бы вместе, то я бы смог между ними проехать, а так я не смог. Извините. Сейчас я ему, знаете, что сделаю? Мало что ли? Ребят, я попробую побить рекорд. У меня рекорд, по-моему, там 23 тысячи метров, что ли. Попробую набить хотя бы 24 или 25. Постараюсь. Вот знаете, когда говорю, мне как-то легче ехать. Ну, точнее, с вами. А пока что мы едем. Ёп, зачем так пугать-то? Ребят, вы не думайте, что я хотел сказать материнное слово, я хотел сказать ё-моё. Точнее, матершинное слово я не хотел сказать. Я же не какой-то там матершинник. Вы видели, что я сейчас делаю? Просто комбо делаю. Ребят, я 25 набил. 26. Попробую набить 30-ку. Ну что, попробуем набить 30-ку? Уверен, попробуем. Ребят, скоро выйдет видео по стендоффу. Правда, у меня там будет уже 18 левел, но вы не волнуйтесь. Просто я не хочу... Если я его переустановлю, то все равно левел такой же останется. Так что вы не расстраивайтесь, не жалуйтесь, что у меня будет 18 левел, когда я только начал снимать про стендофф. Кто не знает, что такое стендофф, увидите. Даю подсказку, это шутер онлайн. Ну, для тех, кто не знает стендофф. Можете тоже скачать. Вы, кстати, пишите по-английски, а не по-русски. Иначе вы сразу не найдете. Так, ну, я думаю, что хватит. Сейчас разогнем, загонимся и врежемся. Но я не хочу врезаться.
Ребят, что мне делать? Извините, случайно палец туда повелся. Я просто не хочу. А надо. Побил рекорд. Что там у нас по деньгам? 10, серьезно? Может, на каком-нибудь другом попытаемся? На каком хотите? Надо будет вот этот разблокировать. Ребят, я разблокирую вот этот мотоцикл в следующем видео. Вот. Так, может на этом? Нет, это не тут. Или на этом? Давайте на вот этом. Прикольная. Да. Погнали. Не, ребят, я делаю к своим этим. Господи. Блин. Господи. К своим настройкам. Во. Чувствительность. Нет. Все-таки чпоник. Фу, блин. Авто. Все. Давайте поставим чувствительность на всю. Что будет? Ну типа я... А если на минимальную? Если честно, ничем не отличается. Немножко там, конечно, неправильно поставил. Но это же не помешает, да? Ставим на задние колеса. Приземляемся. Туннель. Мой главный враг. Это что сейчас было? Ладушки. Ладушки, ладушки, ладушки. Дышите. Я думаю, что, ребят, мы будем долго копить. Я, пожалуй, сам накоплю. Потом его куплю и вам покажу.
Ок. А сейчас пока... Ну все, как обычно, ставьте лайки, подписывайтесь. Давайте наберем хотя бы 2 подписчиков. Пожалуйста. Давайте наберем. Ну и комменты пишите. И колокольчики ставьте. Ну, это на ваше желание. На ваше желание подписываться, на ваше желание ставить колокольчики, на ваше желание ставить лайк. Так. Ну и на ваше желание писать коммент. Уже завтра я выпущу видео про стендов. Обещаю. Так что всем пока. Пока-пока.